Я так плавно завела тему Тамера, упомянула своего учителя. Расскажи, как тебе дается турецкий язык? Mm -hmm. Легок ли, сложен ли, есть ли какая-нибудь в какая нем логика, как ты общаешься с окружающими Рассказывай. Во-первых, можно сказать о том, что с турецким языком, так же как и с другими языками и науками, получается, век живи, век mm -hmm. учись. Я уверена, что Любой человек, который изучает этот язык, либо любой другой, никогда не скажет, что я знаю его идеально. В любом случае, есть что-то такое, до чего ты еще не дошел, что-то еще не выучил. Я говорю, в принципе, сейчас нормально, я могу сказать все, что у меня внутри, я могу выйти в любое место, не растеряться, что-то у кого-то спросить. Но вообще, когда я познакомилась с мужем, я не знала турецкий язык в принципе. Я знала пару слов, что-то типа там самолета, опоздание, еще что-то. То есть такие слова, которые <laughs> да. получается, такие слова, которые, ну, в разговоре они не часто упоминаются. А как выучила-то? Полтора года я вообще не учила этот язык там ни по словарю ни разу не открывала даже переводчик. То есть оно как-то все само собой. Получается, мой муж ходил на работу, я оставалась со своей свекровью, с сестрой мужа, ну и вот так вот мы общались на бытовом уровне. Там она мне показывает там ложку, говорит, как она называется, ну и то есть это в процессе все уч учится очень легко, когда я уже более-менее выучила несколько слов, вот пришло время строить красивые предложения и для этого я уже начала заниматься репетитором. Я занимаюсь с ним до Но сих тебе пор. Тебе же еще помогла, помогала сестра брата. Да, есть... да, она мне показывала какие-то правила, основное она мне показала, тоже мне помогла. То есть, если очень сильно хочется, можно и без каких-то школ, без преподавателей. Да, конечно. У меня нет, например, сейчас никакой спешки. Я никуда не спешу. В принципе, я сейчас разговариваю нормально, люди меня понимают. Но, конечно, я в будущем хочу разговаривать уже красиво, такими так. предложениями более сложными. Ну, вообще, в принципе, здесь, когда я куда-то захожу, там, допустим, с мужем, мне всегда все говорят до сих пор, вот пока она не откроет рот, по ней даже и не скажут, что она не турчанка. Вот, то есть сразу я не хочу, чтобы люди понимали, что я там, допустим, иностранка. Да, вот я хочу до такого уровня дойти, чтобы у меня не было ни акцента, ничего, чтобы я сразу говорила и люди не понимали. А вот как ты думаешь, почему некоторые наши девчонки живут в Турции и не учат турецкий? Вот почему они считают, что надо общаться только там на русском и на английском, больше языков? Такого не должно быть. Я считаю, что Это неправильный как говорят, подход. в чужой дом со своим самоваром mm -hmm. не приходит. Если все-таки вы решили переехать в Турцию, нужно учить турецкий язык. Здесь, ну все-таки людям приятно, когда ты говоришь на турецком. Даже не только для того, чтобы сделать им приятно. Здесь, в принципе, большинство, там я не знаю, надписей в магазинах, еще что-то, все, в основном, говорят на турецком. Ну, если большинство, то после студентов, молодых каких-то девушек, парней, вот они знают английский, да, но Опять же, в супермаркетах они да, не работают по да. большей части. Те, кто работает в супермаркетах, большинство может быть и не знает английским Надо же как-то объясняться, либо еженедельный базар. Там тоже никто не будет говорить на английском. Они ну все... говорят на русском, я тебе рассказывала. На моем базаре говорят. Да, у нас там тоже говорили. Да, но в нашем районе просто много живет русских, поэтому самая большая проблема, почему девчонки не учат турецкий язык. Это лень э, или что? Это не лень, а то, что, в принципе, их и так все устраивает. У них есть муж или парень, который и так говорит на английском. Там с родителями они часто не разговаривают, и даже, в принципе, не хотят там с родителями пересекаться лишний раз, что-то там на турецком говорить. То есть не хотят выходить из зоны комфорта. А вот у меня иногда такая мысль в голову приходит, почему, например, мужья или те же самые парни не хотят, чтобы девушка учила турецкий может быть чтобы она не понимала что говорится вокруг нее там я не знаю в кругу семьи в кругу друзей может как-то не очень красивым словом ее обсуждают но мне вот обычно почему-то ну я такое, с, я такое с таким не сталкивалась вот чтобы я ни разу не слышала чтобы кому-то там говорили вот не учи турецкий язык тебе это не нужно я всегда только ну слышу о том что вот турецкий язык учи, ты молодец там, развивайся дальше. Вчера сидя за ужином, мы сказали своим, что вы русский, пожалуйста, не учите, потому что мы до сих пор хотим а, при вас полегче, да. чтобы вы ничего не понимали. Но так это что все равно тоже на уровне шуток, если да. мы захотим посплетничать, мы можем просто выйти в другую комнату да, и да. там посплетничать. Но зато как это их вчера замотивировало, что они решили втроем собраться и начать эти. Причем выучить все разные слова, а, чтобы да. вот так потом втроем сидеть и собирать, кто какое слово знает. Ну, вот такие вот они находчивые. Чего тебе не хватает в Турции? Вот почему ты так скучаешь? Может быть по сгущенке, может быть по русским книгам. Да. Да, я не скучаю там, допустим, по каким-то людям. Ну, я имею в виду, что до я не скучаю. Я не скучаю по взаимоотношениям, которые там у нас здесь. Мне в этом плане нравится больше. Здесь люди более открытые. Возможно, да, люди будут относиться к тебе не искренне, но все-таки люди тебе улыбаются, uh -huh. может быть, даже они не хотят улыбаться, но у тебя не остается вот этого чувства внутри, вот этого негатива не остается. Все равно ты э, на позитиве, на улыбках расходишься с этим человеком. Что мне не хватает? Не хватает только мне, вот знаешь, Правда, бородинского капитала. Хлеба мне не хватает, мне не хватает э, сгущенки, сметаны мне не хватает. Короче, вы теперь знаете, да. что вести, приезжайте да. к нам в гости. Творог, например, тоже mm -hmm. я не могу найти прям такой вот, который мне нравится. Так, только, может быть, какая-то еда. Да, это можно найти в Стамбуле в принципе, но это не продается. вот так вот, как я захотела. Сижу. Сижу дома, так, хочу творог со сметаной и с изюмом. <с я не могу пойти вот так в маркет, это сразу взять и тут же через 5 минут поесть. Это надо где-то искать. Бородинский хлеб тоже... Где-то, да, я слышала, что продают там на европейской uh -huh. части, там где-то можно даже свинину найти, вот так говорят. Ну и, кстати, религию я не меняла. В ближайшее время это делать не собираюсь, но, как говорится, никогда не говори никогда. Но никто тебя не заставляет. Да, меня никто, никто не заставляет. Не да, поэтому в этом плане, в принципе, спокойно. Семья у нас верующая, ну, конечно. В пределах разумного. Да, в пределах разумного, да. Поэтому свекар мне напрямую говорит, что Алина ты, решение, за тобой. Да, решение за тобой, мы тебя напрягать не будем. Поэтому то, что мы делаем, ты делать не обязана. Мы там, допустим, молимся, либо еще что-то делаем. Они мне говорят: Нет, ты это делать не обязана. Вот да, еще такой напоследок совет девчонкам, которые в последующем планируют переехать в Турцию, выйти замуж, чего бояться, чего не бояться. Ну, все-таки бояться стоит многого. Тоже опять в смысле крови Ты прям позитивно начала. девчонки сейчас не будут переезжать в Турцию. Это нам на руку. Мне свекровь даже говорила, Алина, вот Честно, я не понимаю, вот как ты вот согласилась вот так вот сюда взять и переехать? Это могла бы быть совсем другая семья, не такая как мы. С тобой что угодно могли бы сделать. Да, здесь есть такое, что у девушек забирают паспорта и там, далее, их используют, эксплуатируют, там в проституции. Да, здесь есть такое. Конечно, я надеюсь, что никто с этим будущим не пересечется, поэтому при выборе своего будущего мужа или мужчины или парня нужно... Доверяй, но проверяй. Да, доверяй, но проверяй. Нужно, наверное, очень внимательно к этому всему относиться. Не вот так, что первый, кто тебе сказал, я тебя люблю, я тебя хочу, ты сразу к нему прибежала с распростертыми объятиями. Нет, такого делать нельзя. Это может обернуться как угодно. Все-таки вот это очень важно. Выбрать. Хорошего себе мужа, Но нужно. Посмотреть на на семью. Да, посмотреть. Вот, ты ответила на мой вопрос, который я даже не успела. Да, да, нужно посмотреть обязательно на семью. Все-таки какая семья, в какой семье человек воспитывался, такой человек будет. Вот смотрю на семью своего мужа, и это просто пример для подражания. И наши отношения я хочу, чтобы в дальнейшем были такие же, как у моей свекрови, у моего свекра. Смотреть на семью, на образование, на да. воспитание. Все-таки место, то это тоже очень да. важно. Вот если Стамбул брать, то тоже не все районы ближе, лучше где-нибудь куда-нибудь к центру. Это тоже дискриминация будет считаться. Я вот на окраине живу. Короче, ну <laughs> вот ты же знаешь, какие там у тебя люди странные. В общем, в зависимости от районов меняются люди, меняются характеры, все меняется. Поэтому это просто надо надеяться на удачу. Я по-другому не знаю, как еще можно найти хорошего мужа, потому что общения в интернете недостаточно. Нужно, конечно, приехать посмотреть на семью. Пожить. Да. посмотреть, подойдет ли тебе этот да. город, менталитет. Обязательно нужно взять с собой деньги на обратный билет, потому что неизвестно, что будет дальше. Нужно взять с собой какую-нибудь карту, тоже не дай бог что-то случится, чтобы кто-то э, вам, там, не знаю, деньги перевел на обратный билет. И паспорты никому никуда не отдавали. Да. Вот, да, паспорта тоже никогда никому. Но на самом деле не все так страшно, как Алина вас здесь запугала. Скажу тебе большое спасибо, что пригласила меня к себе в гости, согласилась. Тебе большое спасибо, что пришла Снется. в мою студию. В мое видео не забывайте задавать нам вопросы, что вас удивляет, что вас поражает, в чем вы не согласны с нами. Не забывайте подписываться на мой канал, ставить пальчики вверх и до да. встречи в следующем видео. Так что пока-пока. Да.